Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в магазине, салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Сегодня у нас небольшой обзор по печам-каминам производителя Эко-Камин. Представлены здесь две модели, обе угловые. Называются они Эко-Камин Бавария угловая в черном цвете и Бавария угловая незабудка в сером граффити. И отличаются они помимо названия еще тем, что незабудка имеет варочную поверхность, два кружка здесь для подогрева, разогрева пищи. Что можно сказать о этих моделях, какие отличительные особенности? Ну, во-первых, угловых, в принципе, печей-каминов не так много на рынке. Вот, они, как правило, все стальные, то есть чугунных вариантов, угловых именно, практически нет. То есть, либо они просто такого, округлой формы ставятся в углу, а вот именно чтобы был по своему габаритному размеру, к габаритному именно строению, вот угловой вариант только предлагается в стальном исполнении. Есть подобные печи у Метабела, нашего отечественного производителя. Там встречаться могут две модели: Нева и Амур. Вот, по мощности, если сравнивать с Метабелом, Нева 6 кВт, Амур 9 кВт. Эти вот модели мощностью 9 кВт номинальной, то есть они подходят для обогрева помещения где-то до 180 кубических метров. Вообще они подходят очень хорошо для таких небольших дачных домиков, домов. Они мало места будут занимать, если поставить где-то в угол их. Вот. И если маленький дом, то каждый квадрат экономится, поэтому вполне можно рассмотреть эти варианты для установки, для обогрева именно дачных домов небольшой площади. Достоинством моделей можно отнести достаточно серьезную большую топку. Дело в том, что обычно угловая модель страдает тем, что топка маленькая за счет того, что угол срезан в задней части топки. Здесь помещаются свободно 30-сантиметровые дрова, причем здесь можно и больше в принципе разместить полено, то есть порядка 40-43 сантиметров. Но по горизонтали 30 сантиметров легко здесь помещаются. Зольный ящик здесь расположен под колосником, то есть нужно достать колосниковый этот колосничок сам, и затем зольный ящик, который находится под колосником. Диаметр дымохода у этих печей 120, это тоже преимущество, потому что 120 диаметр, соответственно, будет дымоход меньше стоить, чем 150, допустим, как у Метабела. И весь дымоход 120, сэндвич, проходные узлы, все элементы будут дешевле реально, чем аналогичный 150. Что касается регулировок, здесь две, в принципе, основные регулировки: колосниковая регулировка, которая находится внизу, и система чистое стекло. Верхняя подача воздуха на стекло, чтобы стекло не коптилось, во всех моделях присутствует. Что касается, здесь представлены две, вообще в линейке подобных моделей 4. То есть такая же черного цвета бывает тоже с плитой, с варочной поверхностью. И еще бывает печь Бавария угловая чугун. Отличие от этих моделей в том, что они идут с чугунными дверцами. И там единственное, что стекло, чугунная дверца будет разделена на две части. То есть одна часть, где вы закладываете дрова, и вторая часть для зольного ящика. Там две дверки будут использоваться, и стекло будет поменьше, чем здесь. А достоинство именно этих стальных моделей стальными дверками в том, что стекло очень большое, то есть обзор огня на всю камеру сгорания, то есть и по высоте, и по ширине. Под интерьер, то есть подбирайте, что вам ближе, то есть либо повеселее такой дизайн, который называется незабудка, либо классический в черном варианте. Приходите к нам в салон
Будем рады вас видеть. Подберем и вам печь, камин. До встречи!